Вчора інформаційний блок на каналі «Кіровоград» продовжує тема дня. Сьогодні мій співрозмовник Дмитро Олександрович Витвицький, народний депутат України, президент партії Правда доброго вечора. Добрий вічер. Пропоную вам сьогодні поговорити про те, про що власне говорять зараз на усіх, мабуть, кухнях України, тобто бійка, яка відбулася в Верховній Раді. З тих пір ми з вами ще не зустрічалися, тому цікава ваша думка як власне депутата Верховної Ради. Отже, ми пам'ятаємо, що бійка відбулася через мовне питання. На ваш погляд, чому саме таким чином розвивалися події? На сегодняшний день в стране происходит следующее. Политикам и народным депутатам, депутатам Украины похвастаться нечем. То есть та ситуация, которая складывается у нас в экономике, в развитии промышленности, сельского хозяйства, то, о чем мы много говорим, но мало делается. Она показала то, что ну, люди вообще не верят политикам. Сделано многое, чтобы считали все народные депутаты Украины одинаковые, способны только драться, не решают никаких вопросов. Ну и третье, это то, что ну, люди вообще не верят политику, не хотят идти на выборы, 40% вообще не определились, пойдут на выборы, не пойдут, за кого будут голосовать. И всегда перед выборами, для того, чтобы мобилизовать избирателей, крупные политические силы, вносят на повестку дня законопроект о мовах. То есть пытаются сказать о том, что... Крім української державної мови, должны ещё там существовать какие-то другие, например, руська, венгерська. Ну, в каждом регионе свои предпочтения. Ідеться про 10%, якщо я не помиляюсь, в регіоні треба набрати тих, хто говорить іншою мовою, не українською. Так, да, так сказано в законопроєкті, 10% населення, если говорит о том, что хотят общаться на другом языке, то тогда уже необходимо там вторым делать язык этот государственным. Но мы прекрасно знаем: никто нам не запрещает думать и говорить на том языке, ну, который мы знаем. И я вообще не вижу ну, какой-то проблемы реально здесь. Это больше сделан театр в Верховной Радио Украины для того, чтобы показать, как работает Верховная Рада Украины, кто за кого борется. И самое страшное, что именно такие законопроекты, их ну, вообще нельзя ставить на голосование в зале Верховной Рады Украины, потому что они разделяют людей, разделяют наше общество, которое, в общем-то, тоже с большим трудом на сегодняшний день живет в мире, в спокойствии и уже на протяжении 20 лет. То есть ваша позиция, это вопрос не варто было поднимать, оно не является Людей не интересует этот вопрос. Но ну, я вот работаю когда в Кировограде э, и провожу прием граждан как народный депутат Украины. Никто ни разу не спрашивал мне или не говорил о том, что ему сложно общаться или не дают общаться там на русском языке или э, есть какие-то проблемы другие. Вообще этих проблем нет. Людей интересуют совершенно другие проблемы. В первую очередь это Мизерные пенсии. Пенсионеры говорят о том, что вопрос такой, как выжить на эту пенсию, как выжить на этот минимум, который предусмотрен государством. Почему государство в этом направлении не работает? Почему вы деретесь там в зале, все ходите в Верховную Раду Украины вместо того, чтобы решать те вопросы, которые есть там в экономике, в медицине? В образовании. Это людей волнует. Но вопрос, на каком языке говорить, совершенно не то, что никакого ажиотажа не вызывает. Не было вообще таких вопросов. Вы были присутни в Верховной Раде. Как на ваш погляд, с чьей вины началась бика? Бика, как факт? Ну, это просто, знаете, тут уже нет вины конкретного человека. Это у нас уже не первый раз и а не второй. Просто Верховная Ради Украины, или когда хотят привлечь внимание, это блокировка, либо уже более такое театральное шоу, это драка. И депутаты, пользуясь тем, что имеют неприкосновенность даже за уголовные преступления перед законом, используя свою депутатскую неприкосновенность, дерутся. Тем самым, в первую очередь, ну, полностью дискредитируют работу Верховной Рады Украины. Наши коллеги из... Развитых стран там из Польши, из Германии, из Латвии, из России приезжают и когда видят это, или просто посматривают в интернете, как друг за друга голосуют, или тем более эти съемки, которые выложены в интернете, как дерутся, но ну, вообще э, не понимают, как Верховная Рада у нас называется законодательным органом. И на мой взгляд то же самое, но такого допускать нельзя, и руководство парламента должно уже все-таки поставить точку нельзя допускать драк, нельзя Верховную Раду дискредитировать полностью, потому что мы так дискредитируем и свое государство. Дмитрий Александрович, были прецеденты, когда кто-то понес ответственность за такую бейку? Вы сказали, что это уже не первый раз, мы могли это спостерегать. И как будет в данном случае, как вы считаете? Разумеется, нет. Никто никакой ответственности не несет. Много раз рассматривали драки Генеральная прокуратура Украины, Министерство внутренних дел, служба безопасности Украины, регламентный комитет Верховной Рады Украины. Никакой ответственности. Есть неприкосновенность даже у депутатов, даже за уголовные преступления. Поэтому никакой ответственности нет. И пользуясь именно неприкосновенностью, депутаты дерутся, реально дерутся, это показывают по всему миру. И какой мы пример подаем людям? Ну, как люди должны на это реагировать? Как, какой мы подаем пример подрастающему поколению? И как теперь можно говорить о том, что вот день захисту детей, да, будет там 1 июня? И вот этот пример, если спросят дети, как люди, принимавшие участие в драке, которые работают народными депутатами Украины, объяснят, что они защищали, какой пример показывали. Если у нас должен быть мордобой, театрализованное шоу, для того, чтобы мы ставили себя в пример, то мы так и воспитаем, потому что мы, дети будут воспитываться именно на нашем примере, а не то, как мы их будем учить своими советами. Не нужны никому советы от народных депутатов, если мы видим такие события. Верховна Раді України. Дмитро Олександрович, як ви бачите подальший розвиток подій, тобто це питання буде ще виноситися на обговорення і яким чином це питання буде закрито. І закриється воно до виборів. чи ні? Які Ваші прогнози? Я уверен, буде ще мусіруватися. до виборів будуть ще попит внести этот законопроект. Хоча я вважаю, немає немає цього робити і не треба розкалувати общество. Ну, ще, я думаю, десь в тяжелі місяця будуть попитки. Именно показать, кто как любит избирателей, из какой части Украины. Поэтому, мне кажется, спекуляция здесь налицо по данному законопроекту. Эта спекуляция еще будет какое-то время продолжаться. Дай Бог, чтобы все спокойно, нормально закончилось. И тем более, когда говорим мы в кулуарах с моими коллегами, все народные депутаты считают, что, как сказано в Конституции, украинская мова единодержавна. И нечего дальше говорить, не говорить то никаких людей, которые говорят на русском или других языках в Украине, не притесняют. В цей же час, с вашей точки зрения, нужно потребно больше поддерживать украинскую вещественную мову? Разумеется, много сделано за 20 лет в этом направлении. Мои дети учатся в школе тоже украинской мову. Многие в семьях перешли на украинскую мову, во многих регионах Украины. Нужно продолжать этот процесс. Потихоньку, медленно, ну, как говорится, уверенно. Единственным Єдиним языком должна бути українська мова. Спасибі вам за нашу розмову. Спасибі вам за те, що висловили свою позицію. Нашим глядачам я хочу нагадати, сьогодні у нас гостях був Дмитро Вотвицький, народний депутат України, президент партії Правда. Говорили ми сьогодні про мовне питання. Мене звуть Анастасія Мусатенко. Гарного вечора вам. Дякую.